Життя молоді дуже насичене та інтенсивне, особливо у тих молодих людей, які понад усе прагнуть добитися успіху. У молодіжному порталі гості, учасники та організатори проекту Школа лідерства мост за підтримки департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради. Вітаю вас у нашій студії. У Харкові успішно пройшов перший проект Школа лідерства МОСТ». Олю. Поділіться результатами як учасниця. Від вас такий короткий, але дуже змістовний огляд. Два місяці. 200 часов 48 ночей мы провели вместе действительно нас 120 человек из них 15 победителей и 3 молодых дарования это маленькая инфографика как бы о нашем проекте мы невероятно счастливы то что состоялся этот проект мы действительно благодарны и основателям и реализаторам этого проекта и я надеюсь что мы их не подвели и показали достойные результаты о которых узнал не только как бы департамент и Харьковский городской совет как инициатор этого проекта, но и весь город. Дякую, дуже такая позитивная ответ, нашим глядачам уже интересно. Женя, что удалось вам, как за основнику этого проекта, реализовать все поставленные задания и цели? Да, я думаю, что те цели, которые мы ставили перед первым сезоном проекта «Мост», который был, собственно говоря, пилотным, мы даже по ряду параметров превзошли. Также нужно отметить, что мы ставили изначально очень большие планки по достижению второго и третьего сезона. И уже сейчас, когда второй сезон начался, я вижу, что даже их мы тоже превосходим. Аню, поделитесь, будь ласка, своими выражениями вид проекта. Ну, я как участник первого сезона, я могу поделиться тем, что я, например, была одной из самых старших участниц этого проекта, и как бы я уже давно не студент, у меня есть свой бизнес, своя семья, дети. В общем-то, для меня раскрыль, раскрылся именно тот потенциал, как все говорят, да, проект действительно многогранен. Он научил меня еще более распределять грамотно свое время, делегировать свои обязанности, чтобы хватало времени на все. Безусловно, проект очень полезный как студентам, как школьникам, да, если говорить о Мост Джуниоре, который также запустится. Ну и, конечно же, тем, кто уже определился, например, со своим местом работы, но, в принципе, продолжает искать себя в каких-то других, да, планах. Что отримало вы один натхнение на какие-то новые перспективы? А, да, конечно, безусловно, я загорелась тем, чтобы стать главным организатором проекта МОЗ-2, потому что моя основная профессия связана с организацией. И, поучаствовав, ты видишь, где ты можешь усовершенствовать что-то, да, где-то что-то добавить, чтобы было еще лучше, еще интереснее и еще полезнее для нашей молодежи города Харькова. Це дуже цікаво, що а, можна отримати цікаві результати не тільки тим, хто чогось прагне, а й для тих, хто вже чогось досяг. А, Михайло, що для вас було найкориснішим досвідом у школі лідерства. Угу. В принципі, МОЗ нам подарував дуже багато хороших друзів, от, які нас все время підтримували, які нас наставляли. і причому ці друзі з совершенно різних сфер. Вот, то есть это друзья из сферы бизнеса, это э, те люди, которые стали, возможно, нашими наставниками. Вот. И в этом плане именно нетворкинг, именно связи нам очень многое дал Мост. Также это был проект, который развил нас всесторонне. Это и целеполагание, и мотивация. Поэтому я считаю, что Мост стал целым этапом нашей жизни которые разделяют нашу жизнь до и после. То есть в вашем френдлисте э, у социальных мережах сделалось очень много друзей. Э, ну, <laughs> это как одно из э, этих факторов. В принципе, не, нужно сказать, что не только количество, но и качество этих э, друзей, э, то есть наш постоянный с ними коннект, э, наши действия какие-то общие на благо чего-то, создание новых проектов, то есть Люди объединились ради чего-то большого, и это здорово. Оксана, что вам наибольше сподобалось в проекте? Ну, естественно, как любой человек из проекта «Мост», побывав там, скажет, что самое главное и самое основное в проекте – это люди. Это потрясающая активная молодежь. Активная, умная, талантливая, энергетика. Мне запомнилось, вот больше всего, первое наше совместное общее занятие, спортивное мероприятие «Забег» был. И вот эта вот энергетика, все потом, а после занятия, после каждого, мы писали отзывы. И приходишь домой и читаешь, и у всех практически одно и то же потрясающая энергетика. Это сумасшедшие люди. Это заряжает. И это заряжало у нас каждый день. Каждый э, момент мы двигались дальше все вместе а с потрясающей позитивной энергетикой. Ця позитивная энергетика и у нас в студии дороги відчувается. Олег, чи вы оправдались ваши ожидания от школы лидерства мозг? Да, мои ожидания полностью были перевыполнены, наверное. Я услышал проект, какая-то школа лидерства, какие-то тренинги, и такого очень много в городе. Но меня заманило то, что это основано при департаменте спорта семьи и молодежи Харьковского городского совета, и мне захотелось попробовать себя. И с первой же презентации, с первых людей, которых я встретил в проекте, мне захотелось участвовать, развиваться в этом проекте. А сейчас этот проект уже продолжение моей жизни, как бы это уже организация второго сезона люди, с которыми я сейчас больше всего общаюсь, это мои друзья, которых я нашел в этом проекте. Я продолжаю с своими старыми друзьями общаться, но все-таки большинство меня окружают люди из этого проекта. Я рад, что познакомился с многими замечательными людьми, как основатели этого проекта, как глава департамента, человек, который поддерживал этот проект. Проект потрясающий, я думаю, любой молодой человек, который поучаствует в нем, не пожалеет никогда. Это огромный бесценный опыт. Дякую за класну відповідь. Нещодавно відбулася презентація другого сезону проєкту. Цікаво, що його випускники, його учасники, тепер його організатори. Олю, як вам спробувати себе у новій ролі, у новому амплуа? Ну, я думаю, что мост первый сезон дал нам главное – это счастье, найти свое призвание. И сейчас действительно сидит организатор главный мост второго сезона, главный учитель это я и главный куратор. То есть мы раскрываем свои способности именно каждый в своем направлении. Мы очень хорошо как бы делегируем свои полномочия общие, и в связи с этим мы стали единой командой. Это еще одно преимущество, которое дан, дает нам проект. Мы единая команда которые действуем, которые понимаем друг друга с полуслова, и действительно мы даем тот результат, действительно, который необходим. Аня, а можете вы раскрыть какие-то небольшие секреты? Что планируется в новом сезоне? Что-то новенького, того, что не было у первом? Но ну, в новом сезоне мы хотим раскрыть еще более потенциал до этого проекта, пригласить как можно больше интересных полезных экспертов, которые прежде всего являются практиками, потому что, в принципе, сам проект основан на том, что здесь не просто дают лекции, да, которые можно пойти послушать в институт, в колледж и так далее. Здесь действительно делятся опытом те люди, которые уже достигли многого в жизни. Это депутаты, это чиновники, различные преподаватели практики. Вот, поэтому основа основ моста 2, сделать его еще более полезным и интересным. Ну и, конечно же, мы продолжаем усовершенствоваться в различных мероприятиях, потому что не секрет, что мост 2 – это не только занятие, но ну и также различные интересные вечеринки, где люди учатся общаться с друг с друг другом, знакомиться, ну и просто отдыхать, в принципе, тоже нужно, такие, да, как спортивные мероприятия, то есть в любом случае мы будем что-то оставлять с первого моста, потому что, как говорит Константин Анатольевич Лобоченко, зачем изобретать велосипед, если он уже изобретен, но все же новинки будут, и вы совсем скоро о них узнаете. Дякую за цікаву відповідь. Інтригуючо Впевнена, що другий проєкт буде також дуже цікавим. Тим, тим паче, що молодь Харкова вже в очікуванні. Олеже, яким чином ви відбираєте учасників? Та взагалі, яких учасників вам хотілося б бачити? Ми відбирали на основі анкетування. Спочатку людям мали можливість зареєструватися. Зареєструвалося у нас більше тисячі російських. На презентації ми вже пригласили тільки 600, а зараз ми виберемо 300 лучших. 300 людей, которые на основе анкеты показали свое максимальное желание, показали какой-то креатив, показали, что они нам нужны, что они уже что-то сделали и хотят дальше развиваться. Среднестатистический участник проекта – это, наверное, активный студент, который хочет получить какие-то новые эмоции, который ищет какие-то пути развития, и мы думаем, что сможем ему помочь. Хотя участвуют абсолютно разные люди, как студенты-первокурсники, так и люди, которым уже за 30, у которых есть семья, работа, но они хотят прийти в наш проект, проект и чему-то научиться. Дякую, Женю. Минулого разу, коли ви були у нашій студії та презентували перший проєкт мосту на питання щодо його назви, ви пояснювали це тим, що ви хочете побудувати ось такий місточок, так між молоддю та іншими організаціями. Чи вдалося вам це зробити? я так розумію, це була ваша головна мета. Чи налагодилась ця комунікація? Да, действительно, когда мы объясняли, почему именно мост, мы говорили примерно эти фразы. И, собственно говоря, так оно и есть. Одной из основных целей мы ставили всегда не просто воспитать молодых лидеров и поделиться с ними всем тем, что мы узнавали годами, там, 5-10 лет своей жизни, поделиться с ними этой информацией за два месяца. Ну и между вот этими людьми. И людьми, которым нужны такие молодые лидеры, у которых уже есть, возможно, свой очень успешный бизнес, но им не хватает молодых качественных управленцев, построить между ними мост. И нам это удалось на основе первого сезона. Очень, ну, я не скажу, что большое количество людей, но немалое количество людей нашло работодателей, познакомилось с людьми, которые поддерживают их коммерческие проекты. И я думаю, что это очень важно, и что это для некоторых, возможно, станет вообще одним из переломных моментов в жизни. Потому что, в принципе, да, если коммерческий проект кто-то поддержал, и он э, будет удачным, то человек может стать достаточно успешным в жизни только благодаря этому. Спасибо. Михаил, как это вообще? Насколько тема лидерства интересна для молодежной аудитории? Тема лидерства, в принципе, очень часто актуальна, и школа лидерства, в принципе, должна да, помочь молодым людям проявить свои лидерские качества. Но нужно отметить, что все-таки школа лидерства МОСТ является инструментом для таких людей, которые хотят не стать лучше, чем другие, а стать лучше, чем я был вчера. Для тех людей, которые хотят превзойти себя. Вот, поэтому Сейчас, в наше время, молодые люди, которые хотят развиваться, это продолжаю все-таки вопрос даже о наших потенциальных участниках проекта, то это человек, который хочет развиваться. Да? И тема лидерства действительно она помогает стать на ступеньку выше. Это не только я лучше остальных, это поставить правильную цель, это смотивировать себя и смотивировать друзей вокруг это построить правильные связи. Это всестороннее развитие личности, которое было актуально даже не сейчас, а во все времена существования человечества. Дяко. Оксана, как Вы гадаете, насколько интересна эта тема для молодежной аудитории? Ну, молодежь сегодня в наше время очень хочет развиваться. У них есть огромный потенциал, но они не знают, как правильно, куда правильно свою энергию направить и мы, в свою очередь, готовы помогать им. И заинтересованность проектом. Тысячи человек, это все-таки немало от молодежи Харькова, которая заинтересовалась проектом, подала заявки, за зареги... зарегистрировалась за сутки. Это самый объективный показатель. Дякую. Оля, какие порады вы можете а дать нашей молодежной аудитории щодо активизации себя, щодо такой активной деятельности? Ну, я думаю, самый хороший совет – это оставаться собой, действительно следовать своей мечте, потому что, попадая в проект МОСТ, у нас у всех есть единая мечта – жить в городе, в котором приятно жить, жить в городе, в котором царит мир, порядок, который цветет. И мы действительно строим наше будущее своими руками, и этот проект как бы создан для этого. И я думаю, что ради такой мечты и стоит Дальше расти, самосовершенствоваться и, в первую очередь, я думаю, любить и радовать своих людей, которые тебя окружают. Я вам дякую за такую интересную відповідь. дякую за то, что вы завітали до нашу студию. Э, впевнена, что у вас все выйдет и дуже хочется, чтобы наша молодежная аудитория обязательно взяла из вас пример. Нагадаю, наші гості, учасники та організатори проекту Школа лідерства МОСТ за підтримки департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради. Програма Молодіжний портал продовжується. Залишайтеся з нами.